был достигнут предельный размер видео. Я включила заново видео. Вот. Такая тушь черная. Написано здесь Лореаль, Лореаль Париж. Тут отсвечивает, написано, написано Лореал Париж. Такие самые последние на сегодня из туши. Такая вот Сиреневая тушь, у вас похожа на фиолетовую, но это сиреневый цвет. Вот вся моя косметика. А не очень-то большая, ну ладно, зайдет. И вот вся моя сумка в итоге уже. Она у меня здесь так вот, чтобы носить... Не через плечо, обычно, как все сумки. И у меня еще была здесь длинная такая штучка. Я забыла как, короче, шнурок будем назовем шнур. Я забыла как называется, чтобы носить через плечо, но она потерялась где-то. Блин, тяжело поднять. Вот мои очки, они в форме бабочки. У меня, конечно, была косметичка вот эта вот. Но я ее дала видите. Для машинки. Тут вообще машинку он сделал, меня попросил ненадолго. Все равно потом выпрошу еще. Так, что я сейчас покажу? Мои вот чисто лаки, которые именно мои. Так, сейчас покажу здесь, какие мои лапки. Вот такой вот мой. Вот такие. такой вот мой. Так. вот этот. Вот этот. Вот этот. Вот этот. Вот этот. Остальные мамины. Вот эти вот лапки мамины, вот эти вот все мои. и желтый. Вот. Так вот. Средство для снятия лака у нас уже давно. Оно до сюда изначально было. Вот теперь вот до худого. Пахнет очень сильно. Сильный запах, я имею в виду. Роза. Чтобы как-то побыстрее стирать. Лак это вот такие вот ватные палочки. Вот такая вот моя косметика. Ничего просто. Сейчас покажу вам. Хочу сделать обзорчик на игру. перевод на кошачий. Очень интересная игра. Здесь написано закружаем кошек». Сейчас идет загрузка только. С моим котенком буду разговаривать так. Ну, который у нас скоро будет. Вы все знаете то, что скоро будет котенок. Сейчас, к примеру, что-нибудь скажу. Скоро будет Блин, ну почему все время выходит? Ладно. Котенок был. У нас они тут скоро котенок, но я что Мне самой уже два раза снилось. Нам с мамой уже вовсю котята снятся. Нам с мамой уже вовсю котята снятся. Как сама? Я пойду вместе с нашими ребятами. Ну, как нашими с ребятами пойду. За котенка хочу быстрее вам показать. Э, в ближайшем видео я хочу не снимать влоги, а лично вот из коробок сделать что-нибудь для котенка, мам. Мам да, да, да. из коробок хочу каких-нибудь сделать домик для котенка. Зачем лучше купить Нет, ну они ведь любят сидеть в этих, в да вот помимо того, пока мы не купим это домик. Когда у нас будет этот... Ладно, потом сделаю обзорчик. Котенок, мы ведь не прямо в этот же день сразу же пойдем покупать для него вещи. Понятно, понятно, не снимать тебе, понятно, понятно. Привет от мамы моей. Перезагрузка идет, перезагрузка. Мам, сама ерунда. Сама ерунда. Я просто мама хочу сделать обзор на игру. А нет, у меня я-то вообще-то в одноклассниках сидела. Да не волнуйся. Ты из твиттера мне его тоже выходила. Без разрешения. Сейчас камера зафиксируется. Сейчас я что-нибудь скажу. Побыстрее богатенка! То сейчас переведется это. Не отвечает. Печалька. А, ну ж. Печалька, блин. Печалька. Ладно. Я знаю, что снимать по утрам. Поснимаю улицу. Нет, коллекция да моих. Ёбаных... Понятно, понятно, понятно. Я э, тебе сейчас убью. Уйди отсюда, блядь. Совсем оборзела, блядь, что ли? Что? Тебя что, трогать, что ли? Ну так ты дернула. Ладно, всем пока. С вами была Аника Вишня.